Друзья мои, сегодня праздник, Крещение Господне. И я хочу с вами поделиться своими мыслями по этому поводу. Итак, крещение, другими словами, можно подумать так, что это перерождение. Должен умереть в нас старый человек и родиться новый. Что такое старый? Это старое мышление, старые убеждения. Это те убеждения, когда мы пытаемся все просчитать, мы думаем о будущем, переживаем за это будущее. Или, например, мы тащим за собой прошлое и надеемся только на себя. А когда мы перерождаемся, мы вот это все отстраняем, мягко говоря, и у нас появляется новое мышление. Мы доверяем себя полностью Богу. А Бог создал людей для того, чтобы мы были с вами счастливые. Он все